Пацаны, БК взрывается, пригнулись. Да, это дорого стоит. Это плата деньгами, а не жизнью. Враг вычислил наши позиции и пристрелялся. Противнику удалось попасть в клад с нашим БК. Сегодня пятница 13-го. Надеюсь, переживем эту ночь, все будет заеб... Тогда я еще не знал, что следующие дни окажутся последними для нашего командира. Находясь на очередном ночном дежурстве, ты остаешься наедине со своими мыслями. Ощущение полной нереальности происходящего не покидало меня, словно все это кадр из какого-то фильма. В какой-то момент ты ловишь себя на мысли, что ты вообще здесь делаешь, и как ты здесь оказался. Ты не в гостях у кого-то, не в путешествии, а в чистом поле в окопе, на краю какой-то незнакомой деревни, с автоматом в руках, в сотнях километрах от своей родины. Тем не менее, постепенно ты возвращаешься к реальности и думаешь о том, что делать дальше. Сегодня дождливая ночка. Надеюсь, сегодня будет возможность подсушить. Хотя может же пиздец день и два дождь. Ладно, посмотрим, что думать о плохом. Все будет заебись. Очередное дежурство закончилось. Всю ночь лил дождь, и сидя в окопе, я промок насквозь. В этот раз нам повезло, и уже к утру выглянуло солнце. Я решил как можно скорее высушить свои вещи, поскольку у меня не было ничего на замену. Возвращаясь к нашим окопам, я встречаю Волота, который моется у нашего колодца. Доброго. Волод прошел через множество боев и увлеченно рассказывал о своем опыте. Он говорил, что зачастую враг сам делал все возможное, чтобы себя убить. Да огромная организация всей этой хуйни. Да, блядь. Они положили хуй тучу людей даже без нашей помощи сами. То есть в среднем там роту почти ебало. Это повыходило, там человек 40-50 погибло, блядь. Я словил себя на мысли, что впервые за эти дни мы остались наедине, и что за все это время его ни разу никто не дернул. Но так продолжалось недолго. Постепенно все в поисках Волота начали подтягиваться на нашу позицию. Они навезли мешок еды, как минимум, такой вот мешочек, и воды, примерно пакетов, блядь, спаек, штук 5, наверное. О, 5 уже. Это более-менее что-то уже, блядь. При любых условиях это нихуя себе, что у тебя появляется какая-то вода уже, блядь. Волос считал, что все нужно систематизировать, и должна существовать прозрачная, понятная всем военная структура работы. Должна быть выстроена система, которая не имитирует бурную деятельность, а работает и развивается, где каждый четко занимается своим делом, и по способностям каждого находится подходящее применение. Если мы будем составлять список, параллельно другие подразделения руководителей, мы не знаем, 3-й, 10-й роты, будут составлять еще, блядь, больше список. И чтобы это, блядь, отречайше, надо приводить это к системе, блядь, армии. Типа, блядь, систематизируется вся эта хуйня. Примерно, допустим, у БСА, допустим, должно быть, там, лето сейчас, да? Две там, одна там, в идеале, две, допустим, рубашки были. Это понятно. 4 там, допустим, трусов, блядь, 4 носков по сезону, там, блядь, такая хуйня. Допустим, там, блядь, штанов, блядь, остальное, если оно уже есть, если оно в излишке, у всех оно остальное есть, оно уже где-то кому-то додается. Кого-то порвалось, проебалось на боевых, а то передается. А то получается, что у кого-то 7, у кого-то одни, блядь. Я не могу почистить пульс автомат, потому что, блядь, камера, облет, какая-то хуйня. Ответить на разные вопросы. И я стою и не могу почистить. Ты видел, как я чистил ночью, блядь? Не чищу насчет автомата. Я даже не берусь эту хуйню, блядь. Я сажусь за этот дрочь, чищу, блядь, автомат. Закончив разговор с парнями, я отправился дальше заниматься бытовыми вопросами. Нужно было почистить окоп, чтобы не топтать грязь на следующем дежурстве.
компотик. Сейчас будем открывать. Дружище, ты что? Дружище. Ой, собачка. Человек в кадре – Санек. Он, как я уже говорил, последний оставшийся мирный житель в селе Калининдорф. В силу обстоятельств он никуда не уехал, и теперь вместе с нами каждый день терпит вражеские обстрелы. В селе только мы, Санек и оставленные жителями домашние животные. А это черный не ваш? Бегает тут что-то? Ні, це хазяйка цієї. Хозяйка уехала? Ага. Вона уїхала, мене оставили. Присуді, считай, елеватор работав один. А, кстати, вопрос. Я все думаю, для чего такие огромные здания посреди поля? Что они делали? Это второй по Украине такой. По грузоподъемности. 155 тысяч тонн. Элеватор – это зернохранилище. Здесь собиралось зерно со всех окрестных полей, коих здесь было огромное множество. Я не знаю, работал ли элеватор до войны или уже нет, но поля здесь точно засеивались. Теперь из-за войны и постоянных артиллерийских обстрелов они стали непригодными для использования. Работать сейчас на них равноценно самоубийству. Сигареты погорели, у меня последняя пачка, это заканчивается. Там? Там же сигареты и хлеб был. Много чего было. Чего, я курю чай. Вы курите чай? Ну а що ж? Костя, а що робити? Не знаю. Може бросить. Ну, компотик топчик. Дякую. Вообще супер. Ночь была довольно мокрой и грязной, и я, вспомнив разговор с Волотом о чистке автомата, решил пойти и почистить свой. В таких условиях ствол мог нехило засориться, и я не хотел, чтобы он подвел меня в самый ненужный момент. Так, пойти какие-то. Только я закончил чистку автомата, как внезапно начался обстрел. Я сразу же рванул с места в окоп. Ныряя в него, зацепился правой ногой за сук, после чего падаю и всем весом тела наваливаюсь на свою ногу. Еще пошла. Что, суббота 14-е. Только что снова началась пиздечка. Сижу в окопе. Один. Пушку почистил. Ногу немного левую. Связку потянул. Надеюсь, что пройдет. Я знал, что моя нога – это мое слабое место. Почти 10 лет назад у меня была серьезная травма – разрыв связки голеностопного сустава, после которой я больше полугода восстанавливался и мог передвигаться только на костылях. Когда я ехал на фронт, я знал, что эта травма может дать о себе знать. Я сидел в окопе и надеялся, что все обойдется. Летит еще летит. Вот такая вот вечериночка. Так, целый день. В тот момент мне хотелось верить, что все обойдется, хотя симптомы говорили об обратном. И с каждой минутой боль только усиливалась. В любой момент может начаться движ с любой стороны, и я должен быть готов. Побратимы будут рассчитывать на мою помощь. Мне казалось, что это просто тупо, не выполнить главный приказ Волота и затрехсотить себя так по глупости. Мне было даже стыдно об этом думать. Ему нужно было распределять задачи, постоянно выводить группу в разведку, обучать, следить за тысячами мелочей. На фоне этого моя проблема казалась какой-то ерундой. Тем не менее, все уже случилось, и стало понятно, что по окончании обстрелов нужно доложить о ситуации Волоту. Он вызвал главного медика на нашу позицию, чтобы тот смог меня осмотреть и вынести свой вердикт. Что там? Растяжение, либо подвывих.
Это точно может сказать только со временем на МРТ. Да, завтра он как бы потерпит. Дальше ему будет довольно больно просто передвигаться. То есть это ничего страшного, но боец будет не слишком боец. Придется постоянно пить обезболки, вот так вот сидеть, холодиться. Если прилеты, то это здрасте. Так что лучше завтра ротироваться. Вот тут вот тоже, да? Да, вот тут пиздец больше всего. Да, вот именно где трогаешь. А сейчас не будет. Медик принял решение, что меня необходимо эвакуировать. Ротация планировалась на следующий день. Такие пироги. Несмотря на травму, график никто не отменял, и в 6 утра я заступаю на свое одиночное дежурство. Ночью я все никак не мог уложить ногу так, чтобы она не болела, и из-за этого практически не спал. Утром я выпил обезбол и буквально на коленях полз до окопа, поскольку опереться на правую ногу я пока еще не мог. Бросили хозяйство, собак бросили. Петухов, куриц бросили. Мое дежурство прошло спокойно, и после него я отправился перекусить, и там встретил Санька. Салата какого-то открыть. Да не. Чё там? Да не надо, вон похаваю. Вам тут нужнее. В какой-то момент к нам приходит Волод, чтобы заняться своими бытовыми вопросами. Между делом у нас завязался разговор. Приходит анестезиолог, говорит, мы не можем ему делать, ну, типа, наркоз общий, он умрет, говорит. Я говорю, да я ебу без наркоза, шея, нахуй, не похуй, нахуй, что-то, блядь, нахуй. Я говорю, делайте что-то, блядь, у меня голову не я говорю, блядь, нахуй, я сдохну, что вы делаете? Они меня, типа, подняли, нахуй. Говорит, посиди немного, если будет засёк, нахуй, блядь, нахуй, я уже нет, не получается сидеть, нихуя. Да ну вы уебались, блядь, я нахуй так насквозь проходит, блядь. Да хуй ты сможешь здесь в таком состоянии? Волод очень любил поговорить, рассказать историю о своем прошлом. О том, что происходило во времена АТО, когда начиналась война. Мне всегда было интересно их послушать. Чем больше людей, тем меньше мобильная нахуй команда получается. Вот кто-то, блядь, шнурок развязался, у кого-то, блядь, кто-то, блядь, засал идти какие-то приходы в ебаных 100 метрах, нахуй. Пока, блядь, его подняли, пока он пошел, пока он всех уговаривает, давайте, блядь, полежим, не идем. Так они шли 5 Кто-то как я, блядь, затрясовился по пиздецки. Так это без смеха, нахуй. Какая же хуйня случится? Кто упадет, блядь, ебал себе что-то, подвернет, нахуй. Он не может идти, блядь. А там неси на себе дохуя. Ну все, что ты за раз занес, вот то у тебя и будет. Сколько Ну, во Второй мировой не было таких проблем, нихуя не было. Нихуя нет, блядь, нет проблем с мобильностью, блядь. Их нормально привезут, не по полной темноте, блядь, еще нахуй. Если мы выйдем нормально, переставим до этого людей на позициях, если уже будет часов 10-11, я нахуй ебал. Это всю ночь нахуй дрочиться, блядь, копать, нахуй. После разговора с Волотом я снова заступаю на дежурство. В этот день я дежурю больше обычного, так как вечером меня ждала эвакуация, а перед отъездом хотелось выложиться на полную. К тому же к середине дня я уже мог хоть и не в полную силу, но все же опереться на травмированную ногу. А бейсболы, выданные медикам, делали свое дело. Шо, пацаны, война — это война. Все эти дни Волод находился в постоянном движении, выходил в разведку и был занят решением возникающих проблем, из-за чего практически не спал. Сегодня Волод очень хотел отдохнуть в кровати хотя бы несколько часов, чтобы немного восстановиться. Поэтому он попросил Санька впустить его в дом. Проснувшись, Волод обнаружил, что его случайно заперли, словно что-то подавало сигналы и не хотело, чтобы он куда-то сегодня уходил. Проснулся. Я проснулся, блядь, выходить, хуй, нахуй, закрыли меня на ключ, блядь. Думаю, сейчас еще на чекол закройся, хуй, блядь, туда. Мы, сука, ну, говорю, мы силы медленного нахуй реагирования, блядь. Мы вроде как бы движемся, ну, стратегически как бы и правильно, блядь. Ну, сука, так медленно, блядь. Это заебище просто такой противник. Что он этим не пользуется нормально, блядь. Если бы он этим нормально пользовался, блядь, даже нахуй, как, блядь, Армения, нахуй, в Карабахе, мы такой пиздец схватили бы тут, нахуй. Тут не надо, он даже хуярить. Заебись, что в Александровке, что они долбать уперли, блядь, вот так, нахуй, лобовую просто. Заебись, что они эти контейнеры не отрезали, и все, пиздец. Так и так, в Александровке, нахуй, берут настолько, это, кто-то говорит, Александровка наша, Генштаб пишет, Александровка наша. Пидоры, нахуй, блядь, поскладировали даже трупы, даже на это время было. Пройтись по позициям, пособирать, нахуй, жмров, 60 жмров, нахуй, 60, нахуй.
это, блядь, обратная сторона этой медали войны. Это сражения, хуйня, планы, это все хуйня. Война из такой хуйни стоит. Да, все, дядя Саня, я думаю, что мы еще увидимся когда-нибудь, не знаю, здесь или где-нибудь в другом месте. Контакт у вас мой есть. Пришло время ротироваться, и Волод повел меня к точке эвакуации. Это был наш последний диалог, а дальше я просто молча пошел за ним. Все, Хоббит, давай. Вот, спустя 3 года я снова недалеко от станции Калининград. Мы сейчас туда направляемся, я там еще не был. Мы проходим тем же маршрутом вдоль элеватора, как шли когда-то тогда. Поезда до сих пор здесь не ходят. Нельзя приехать на станцию Калининград, просто сев на поезд, к сожалению. А вон, кстати, кто-то уже, вон я вижу на станции кто-то, прикинь. Я выбачаюсь. А вы подскажете, тут работает железнодорожная станция сейчас? Працует? Прямо на эту станцию приезжает. А здесь кто-то живет в деревне? Нет. Никого вообще нет, ни одного человека. А вы не знаете никого с этой деревни? Нет, не знаю. Не знаете. А чего вы тут так стоите? Поезд. Я знаю, что здесь просто 3 года назад еще были развалены вот эти вот железные пути, и здесь ничего не ходило. То есть, в принципе, сюда на станцию Калининград можно приехать поездом. О, оказывается, мы соврали. Ну вот, здесь какой-то, судя по всему, это пульт управления. Я вижу здесь, ну, развязки, видимо, дорог, переключатели какие-то. Раньше это был пульт управления, видимо, каких-то диспетчеров. Когда-то здесь что-то происходило. Когда-то здесь ездили поезда. Такс. Ну вот мы уже находимся буквально в нескольких шагах от нашей позиции. И вот, собственно, дом, где мы ночевали первые ночи, остатки нашего окопа. Вот он, да, вот он. Зарос весь. Вот второй наш окоп. Яйца, птицы. Ну вот, собственно, он тоже уже весь зарос. Так, предлагаю зайти в дом. Как видите, дом стоит на месте. Вот, конечно, он весь разваливается. Вот, но до сих пор стоит. Я, честно говоря, удивлен. Я думал, что, а дома уже точно нет на месте. Я думал, что, честно говоря, ого, там прям как будто чистенько стало. Какие-то новые эти, слушай. Подвал. Но это не тот подвал, в котором мы спали. В этом подвале мы не спали. Он очень небезопасный. Такс. Под ноги, под ноги, под ноги. Колодец. Вода есть, но я думаю, что уже мы отсюда ничего не достанем. Как бы и ведра нету, и оно ничем не накрыто. Я не думаю, что эту воду можно использовать. Ну, максимум в каких-то таких бытовых целях. Так, идем в хату. Вот, собственно, домик особо, честно говоря, не изменился, я смотрю. Как будто здесь кто-то чуть-чуть прибрал. О, и двери поставили. Не помню, дверей как будто не было. Хотя, ну, кому здесь надо ставить дверь, возможно, мы просто их... Вот так вот, возможно, они у нас просто были всегда. О! Мои надписи на месте. Смотри, кто-то здесь еще был. На месте. Я так 12 числа оставлял здесь. Прикол. Вот это класс.
кто-то дописал еще. Дон Газон, Путин хуй. Ну, это мое. Приятно, честно говоря, не ожидал, что дом на месте. Что спустя столько лет эта надпись будет тут. Уже в Беларуси. Что у нас еще? Ну, вот видите, вот. Почему мы не спали уже в доме? Потому что как бы дом этот, вот его даже рукой, и он весь сыпется. То есть здесь буквально один снаряд, и этого дома нету. Просто нам повезло, что в него не попали. Вот здесь вот те же, наверное, столики, на которых у нас располагалась еда на том же месте. Та же гнилая, тот же гнилой лук. А, и бинго! Тимошеночка на месте! Она как будто посвежее осталась. Ты смотри, как будто ее кто-то отмыл. Это тоже прикол. Я не ожидал, что она здесь будет. Ну, прям не ожидал. Вот здесь вот мы пили компот. Вот здесь сидели. Все такое ощущение, как будто стало очень сжатым, маленьким. Мне казалось, что здесь больше гораздо пространства. А вот здесь вот уже был дом и вход в дом. Здесь, в этом доме, снил свой последний сон Волод, наверное, видел свой последний сон. То есть это было последнее место, где он смог отдохнуть. Сейчас от этого места ничего не осталось. Интересно, когда был, ну, то есть разрушен этот дом, на самом деле, когда был прилет. Я надеюсь, что в этот момент Санька в этом доме не было. Ну, сейчас мы этого точно не узнаем. Оказавшись снова в Калинидорфе и увидев пустую деревню, разрушенный дом, надежды, что я снова встречу Санька, уже практически не осталось. Но судьба распорядилась иначе. Из-за невероятного стечения обстоятельств, долгих поисков и расспросов жителей соседних сел мы все же смогли с ним встретиться. Ты не узнаешь, Санек? Бляха-муха! Братуха! Блин, ну... Санек, ты Ё-моё. помнишь меня Помню, 3 года назад? Да. Я тебя нашел. Мы же тогда с тобой, я тебя так телефон тогда и не взял. Мы приехали в Калинидорф, там никого не живет. Да, там... На Манекон. Возвращаю долг. Ты меня тогда угощал сигаретами. Это мы снимаем про, помнишь, парня, который выходил в разведку в тот день, когда уехал? Пашка. Пашка. Волод погиб с автоматом в руках, как он этого и хотел. Таким мы его и запомним. Воином, отдавшим свою жизнь в бою для того, чтобы мы могли продолжать его дело. Никто не мог ожидать, что Волод погибнет на этой задаче. Я точно не мог этого ожидать. И это был последний человек, на которого бы я подумал. И как показывает практика, на этой войне погибают самые достойные, самые инициативные, те, кто идут вперед, показывают своим собственным примером, как нужно делать. Задача, на которую выходил в тот вечер Волод, стала для него последней. Он выводил группу в разведку и шел, как обычно, первый. Прозвучал щелчок от сработавшей растяжки, а за ней взрыв. Я ехал в машине эвакуации. По связи передают, что у нас 300. Очень тяжелый. Я подумал, хоть бы не Волод. Я был уверен, что это может быть кто угодно, но только не Волод.
провожаем на следующую войну нашего друга, нашего брата, нашего командира. Который за 2 месяца стал, я думаю, не только мне, но и всем нам родным. О, голод. Он шел по своему пути, не сворачивая, не отступая. Он никогда не трусил, он не испытывал сожалений. Его душа смотрит вверх и радуется. Волос вышел на связь, сказал, что на максимально далекой дистанции обстановка 4-5-0. Мы не должны скорбеть, мы должны отомстить. Все, уже совсем близко к нему. Короче, пидор в населенном пункте, который там находится. Ага, Чуть-чуть туда. ага. И типа, вся вот эта сторона до 6 часов, до этой железной дороги. Наблюдаем пожар рядом с позицией, где ПЗРКшники сидят. На 12. Начинается какой-то контакт, стреляют две стороны, кто не стреляет. Если вы понимаете, что начинают стрелять одна сторона и пули летят в эту сторону, а мы что-то все замолчали. Начинайте спаки туда, блин, в сторону горба. Значит, уже что-то пошло не так. Они положили в какую-то тучу людей даже без нашей помощи, сами. То есть в среднем там роту почти добивают. У нас получается 6 с тобой. У меня получается 9. 18 человек. Мощать, блядь. А? Не зря русские вступили за то. Прикинь, ты скажешь? Волос, как слышишь? Волод 1 на связи. Зеленки на 9 часов. Волод 1 пока ничего не видим. О, смотрим. Загорелось, что подумали. Знает, ну где-то рядом. Не услышалось на этот пацан. Волос 1, волос. Лежите на Там не сильно близко от вас. Все в окопы. Если хаты тоже на окоп. Двое на один, двое на другой. Голова ниже уровня земли. Тоже быть синтез. Сейчас людей отсюда перейдет на то место, где разведка. Если линия фронта будет вытягиваться дальше. Это, блядь, собрался, это согласовал, предупредил свой человек, чтобы все не убили свои. Летит к нам! Это все равно не залог успеха. Все равно, если не все увидите, начнут пасашить. Тут нельзя все, весь ресурс 100% расходовать, потому что впереди Беларусь за 3, это сейчас в секторе. Еще! Да, это дорого стоит. Близко это плата для деньгах, такой не жизнь. Еще! Батарею. Они зачистили. Да ну, ебать, блядь, рудак нас просто Я не знаю, что это, блядь, поставляем ноги. без наркоза шейных, мне какой-то ну что там, Крепление будет или как? Я вчера с Володом разговаривал, что пойдем вместе. Вы согласились, можно было бы на нас. Не согласен. это обратная сторона этой медали. Это сражение, планы, это все. Это такое.